Доброго времени суток, приветствую вас, Светлана, потомственная ведьмица на канале Руническая энциклопедия. Подписываемся, ставим лайки, не стесняемся, пишем комментарии. Давайте посмотрим, что покажут, что расскажут нам наши карты, что расскажет нам Вселенная. Мне пришла информация, что следит человек, да. У меня такое ощущение, как вот мне датчик в жопу поставили, я с этим датчиком хожу. И, я не знаю, во всех соцсетях, по всем соцсетям. Через аккаунты друзей, там каких-то знакомых. Не знаю, что он там. Сначала, блядь, косячит, а потом высматривает, да? Солнце, солнечный человек, яркий, теплый. Тут вот на данный момент мужская энергия, не знаю, кому подойдет, там подойдет, да? Человек показывает себя не таким, как есть, то есть он умеет любить, он чувственный, он такой любит, да? Умеет любить, но показывает себя другого. Вот что-то накосячил, да, напортачил и отстранился, а теперь не знает, как проявиться, да? Обнуление произошло, да? Переосмысление. Так, человек солнечный, яркий такой, да? А мы-то яркость закрывали, солнечность. Может быть, он в себе что-то подавлял, закрывал, да, вот это вот, не показывал, да, закрытие какое-то было, да. Человек работает, и вот постоянно в работе, да, такой целеустремленный, да, человек. Тут что-то будет по работе, да. Быстро все по колеснице, да. То есть что-то будет быстро происходить в рабочей сфере, в работе, да. Что-то такое. Яркость, такая сексуальность, да, наполненность, какие-то новые энергии входят, вообще новые энергии входят, вы обновляетесь полностью какая-то идет трансформация после закрытия, кто-то вас закрывал, да, все-таки как-то вот так идет. Теперь враги закрытые, их закроют, и вот я говорю, как кто-то сдохнет, вот дед-сосед сдох, да, и вот я еще раз говорю, кто-то сдохнет, будет весело, кто-то сдохнет. Тех, кого закрывали, да, манипуляции какие-то, да, все вот эти вот маски, да, вот эти носили люди, каждому, да, свой бумеранг, прилетают уже, да, какие-то потери идут, возможно, да. Да, трансформацию жесткую очень кто-то проходил, да. Угу. Какой-то хуй с разбитым сердцем с вами воевал, перестал воевать, теперь следит, наблюдает, сидит, да. Хочет прийти, да. Угу. Зачем? По дьяволу. Так, сейчас будем разбираться. Трансформация. Опять дьявол вышел, да? Какой-то рыцарь к вам, да? Такой ресурсный. К вам такой ресурсный, да? Король жезлов, да? С разбитым сердцем. Который с вами воевал, да? Пажу пентаклей, да? Хочет якобы с чем-то прийти, да? По дьяволу.
к духовному человеку, блядь, предложить что-то, да? Так, давай мы это, я прям не могу, это самое, какие-то нищенские энергии, блядь. Что это за хуета происходит? Понятно. Сейчас. Короче, тот человек, который, у которого разбитое сердце, да, который вам разбил сердце, потом разбили сердце ему, после как он вас обманул, да, вы хотели с ним семью, а он объебал вас, да, вот. Он теперь хочет, да, ну вот, ну он по дьяволу такой, но он как вроде как бы, да, так проработал или, ну, все равно какой-то двойственный человек, да, он вроде как и меняется, но хрен его знает, да, у кого-то поменялся, у кого-то он не хочет меняться, у кого-то поменялся, да, ну, какой-то, говорю, вот произошло обнуление, да, в человеке, человек обновился, обновленный, да, и он после этого, да, вот как он вам сделал больно, потом ему сделали больно, ну, там, короче, вот этот длинный круговорот событий, он понял, что вы не такая, как, да, вот, ну, он думал раньше, теперь хочет прийти, да, создать с вами семью, да, потому что он понял, что вы сознаниями, что вы ведущие, что он думал, что вы на него как-то влияете. Пиздец. Вот. Ну, тут никто ни на кого не влиял, да, вот, то есть, возможно, он там ходил по бабкам, по деткам, спрашивал, да, может быть, заказывал, что, может быть, сам что-то делал, может, он практик, блядь, вообще какой-нибудь, потому что карта сила тоже вышла, да, может быть, силу применял, да, а возможно, этот человек, да, хочет предложить туз пентаклей, прийти, войти победителем, да, по дьяволу, да. Тут, знаете, вас много, я одна. Трактую первое. Тот, который с разбитым сердцем, который вам разбил сердце, да, он вас, короче, хочет объебать, прийти еще разок. Кто-то понял, обнулился, хочет создать семью, да, предложить туз пентаклей, а кто-то, наоборот, хочет забрать ваш туз пентаклей. Тут у всех по-разному. Ну, возможно, будет какая-то от высших сил проверочка, да, потому что вы с этим человеком кармические, да, люди проходили карму. Вот если этот человек пройдет карму, то есть не будет, да, по дьяволу, да, себя вести, то будет окей, убей. Если, ну, у вас будет семья и все будет хорошо. Если человек захочет объебать, да, по какой-то там привязать к себе чем-то, например, купить дом, да, привязать, подписать какой-то контракт, да, ну, что-то такое, да. Я не знаю, как вот это вот, может быть, чей-то бывший, блядь. Потому что вот двойственная ситуация. Он может вообще вас опустошить к хуям собачьим, и все. Потому что люди вообще, по сути, разные. И вас очень много. Тут, я говорю, двойственная ситуация. У кого-то идет новый, у кого-то идет обновленный, с хорошими помыслами. Но у кого-то будет проверочка от Вселенной, да, якобы так. Или просто человек, да, вот обнулился, хочет прийти, ну, как я говорю, какая-то двойственная ситуация, потому что ну, перед тем, как, да, что-то там писулить, подписывать, да, нужно да, думать. Ну, тут вот, ну, как семья, да, семья, вы по судьбе.
Тут вообще запутанная ситуация. Тут показывают еще, что этот человек не должен вас был объебывать, да? Он должен вас был защищать, оберегать, помогать вам первоначально. А он повелся на какую-то блядину, которая его же и объебала. Ну, тут вы сознаниями. Вы ему очень интересно, император. Карта сила. Но вот эти две карты меня, блядь, очень смущают. Но это, возможно, будет какая-то помощь еще вот, ну, со стороны этого человека. Ну, тоже восьмерка — это знак бесконечности, это тоже хорошее это самое. А можно трактовать эту карту, что двойственная ситуация, да, или вот наоборот противовес какой-то, да, или баланс. Это же, ну, понимаете? Это разные. Вот это, например, это вообще нищенская карта с дьяволом. Он вообще первоначально вышел, потом вот эти карты. Значит, дьявол, что уходит? Но он не перевернутый. Он не перевернутый дьявол. Так что тут что-то, блядь, не то. Можно посмотреть еще так, что дьявол уходит из жизни, да, вот это вот непонимание, да, двойственность, нищета, безденежье уходит, и приходит семья, ну вот с императором, да, ну тут я говорю, это нужен личный расклад, потому что у каждого свое. Тут могут меня смотреть многие, кто это самое, и с разными энергиями, поэтому я могу читать именно по-разному карты, понимаете? Это нужен личный расклад, чтобы, ну, если по-хорошему, да, я могу просто вот сказать, о, все, заебись, все, да, вот именно вот так. У вас много, поэтому мне вот так вот и идет, понимаете? Это нужен кому-то, если нужен личный расклад, приходите, я обязательно, да, вот сделаю. Ну, если вот говорить о хорошем, то все вот эти карты вот эту ну закрывают. Вот. Ноша уходит, так. Ну, девки, кто-то получил все по-новому что-то, да? Ну вот, да, высшие силы ведут, все, больше выкладывать не буду, высшие силы ведут вам человека, с кем вы проработки сделали, ну да, что-то новое, я говорю, придет человек, вот, но он вам все расскажет, что вот человек придет, все расскажет, что как было, да, что он там делал, что против него делали, что, ну он, короче, все знает, что как, он вам все расскажет, да? Человек во всем признается, да, признается в своих чувствах, то есть человек обнулился, да, ну, и захочет, ну, хочет что-то по-новому построить, да, то есть у вас, возможно, были с ним отношения, возможно, не было отношений, возможно, это новый человек, возможно, это просто была какая-то переписка, просто у всех это по-разному, энергии очень много идет. Очень много энергии, поэтому это я не путаюсь, это я просто говорю, какие варианты могут быть и предосторожности. Поэтому, кому нужны личные расклады, обращаемся. Вот. Тут двояко. Вот. Но если уже эти карты вышли после дьявола, ну, сначала дьявол, потом этой карты, то эти карты прикрыли дьявола, да, то все это, конечно, то, что он сам вышел, тут, конечно, надо... Ну, давайте сейчас еще вот пару карт выложу. Выйдет ли он или нет. Будет ли... Ну, это будет предостережение, да. Если сейчас дьявол не выйдет, то, значит, все будет хорошо. Ну, дьявол это была магия. Магические воздействия были. Я говорю, после этих магических воздействий много что произошло, да, у людей, пережили многое. Вот, теперь
Человек пришел обнуленный, да, придет обнуленный, обнуленный, да, с грузом много что тоже прошел. Вот как это? Он переосмыслил все, да, вот безответственный какой-то был. Вот, да, и две карты прям вот так лежало. Вот так две карты лежало. Ну, то есть на колоде вот так, почему-то перевернутые. И вот, пожалуйста, рыцарь Пентаклей, да, получил эту, да, хуйню за все, да, что он делал против вас, да, ну, или замышлял, или делал, у каждого по-разному, да, вот. Он спешит, он приедет, он все расскажет, да, он все расскажет, все как есть, по чистоту. Тут у меня почему-то карты перевернутые были, две штуки. И вот опять перевернутая, и тут в конце вот эти карты, ну, я еще не мешала. Да, мешала, я мешала колоду. Я мешала колоду. Я мешала. Это человек придет обнуленный. Человек переосмыслил, да? Возможно, готовит какой-то подарок. Возможно, он уже купил, сделал, может быть, собственными руками, может быть, что-то такое, да? Он понял, что вы та единственная, да, кто ему нужна, кто его вдохновляет. Что он вас действительно любит. Он на самом деле, он император. Он обнулился. У него произошло осмысление. Мальчик понял и осознал, что он был неправ. А дьявол выходил, очень много магии было. Чтобы вы не встретились. Вот что. Вот такой расклад. Все, у меня уже башка кипит, правда? Да, это точно. Вот я 3 карты какие достала, да, все, вот. И я когда я же мешала, да, мешала. И вот эти карты вышли, опять эти же. Так что человек обнуленный придет.